Сделать, потому что идет зима, а тут вы пришли бумагу. Пока рекомендуют, мы его просим, э, настаиваем просим, что они... А он нам рекомендует крышу сделать. А он нам, нам рекомендует. Да. да. Жители ОСМД на улице Димитрова, 48 уже не первый год мечтают отремонтировать крышу своего дома. Три года назад чиновники от местной власти пообещали помочь им в решении проблемы, но дальше слов дело так и не сдвинулось. Самая главная проблема – это наша крыша, кровля наша. Еще когда мы поступали в СМД, переходили, нам обещали ее отремонтировать в течение первого в первом году уже как поступали. Но никто не сделал ни на первый год, ни на второй. И уже третий год вот заканчивается. Крышу нам никто не отремонтировал, не собирается делать. Своими силами мы что смогли, то сделали. Над первым подъездом, над вторым подъездом и над третьим подъездом частично. Потому что у нас денег очень мало. В СМД у нас дом маленький, три подъезда живут в основном все люди пенсионеры, такие малооплачиваемые. И хоть у нас и тариф самый, один из самых высоких, 2,40 у нас тариф, вот, у нас денег практически не остается. А тем более отремонтировать крышу. Ходили на прием к городскому голове два раза. Ну, толку пока с этого никакого. Помочь в решении проблем люди просят народного депутата Украины Александра Пономарева. К слову, это уже не первое их обращение к нардепу. По словам жильцов, Александр Пономарев – это единственный человек, который им реально помог. Он не раз оказывал содействие в благоустройстве двора и проведении ремонтных работ дома. У нас вот это только надежда на народного депутата Александра Пономарева, потому что он нам помог. Купил нам трубу 70 метров, водопровод лежак нам на весь дом пластиковый. Вот. Потом, когда был ураган, Попилял нам по пораспиливали все деревья, убрали весь мусор. Все, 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 все. Свет, здесь лампу тоже эту поставили. Ну, у нас вот один столб. Представитель предприятия Бердянские жадки Андрей Киосов встретился с жителями ОСМД на улице Димитрова, 48. Он ознакомился с проблемами дома и попросил жильцов написать список того, что необходимо сделать. Андрей Григорьевич пообещал, что все просьбы жильцов будут рассмотрены в ближайшее время. Люди озвучили свои проблемы по отношению к местной власти много очень нареканий. Скажем так, откровенно говоря, обещаний много, но власть на сегодняшний момент бездействует, не реагирует. Поэтому мы стараемся помогать людям, в частности, тем, которых не могут самостоятельно решить эти вопросы, при участии Бердянских жаток и при участии Александра Сергеевича Пономарева, нашего народного, народного депутата. То есть мы изучили их проблему. Сейчас они нам набросают кратенько о своих намерениях, о своих работах, которые необходимо выполнить. Мы постараемся людям помочь материалами и своими силами.